Привет! На связи Аксистоп. Проблема глобального потепления давно наблюдается учеными. Последние 100 лет эта тема становится изо дня в день все более обсуждаемой. Таяние ледников не есть хорошая новость для нашей планеты, которая несет за собой ряд разрушительных последствий. Но есть и в этом процессе значительные плюсы для нашей с вами истории. Археологические находки, которые в отличном состоянии сохранились во вечных льдах, пройдя через века. Сегодня я хочу рассказать вам о 10 таких. Ледяная дева Хуанита, так зовут эту девушку, умерла в период между 1450 и 1480 годами и просидела в одиночестве в горах, пока ее не обнаружил в сентябре 1995 года антрополог Йохан Райнхард и его перуанский напарник Мигель Зарате. Хуанита выглядит мирно спящей, хотя жизнь ее закончилась, вероятно, тем, что девушку принесли в жертву богам инков. Ученые предполагают, что Хуаните было от 12 до 15 лет. Инки нередко приносили в жертву самых крепких и здоровых детей, чтобы умилостивить богов, а также избежать стихийных бедствий и получить хорошее урожай. Учитывая, что тело Хуаниты было обнаружено на вершине Ампата, вулкана в Андах, скорее всего, именно ее отдали богам. В настоящее время ледяная дева инков Хуанита находится в музее адских святилищ в Арекипе, в Перу, и ждет всех, кто хочет на нее посмотреть. Древняя туника. Туника, обнаруженная на высоте 2000 метров над уровнем моря, на леднике Лэндбрейн. Таяние льдов ледника в Норвегии позволило историкам представить, как выглядела одежда железного человека. В 2011 году была найдена уникальная шерстяная туника ручной работы. После 2 лет ее изучения исследователи из университета Осло и Норвежского университета естественных и технических наук в Тронхейме пришли к выводу, что туника была изготовлена между 230 и 390 годами нашей эры. То есть, вдумайтесь, это более 1500 лет назад. Похожая туника того же периода была обнаружена более 150 лет назад в Швеции. Сокровище. Мешок с дипломатической почтой был найден в 2012 году на месте крушения индийского самолета в районе горы Монблан. Однажды один французский альпинист во время своего восхождения на Монблан неожиданно нашел клад. Это была металлическая коробка, выступающая у поверхности ледника Боссон. В коробке находились уложенные рядами мешочки с пометкой «Сделано в Индии». В каждом мешочке было приблизительно по 100 драгоценных камней и рубинов, изумрудов и сапфиров. Говорят, что эту коробку с драгоценностями оценили на сумму 377 тысяч долларов. Но вместо того, чтобы навсегда исчезнуть с этими несметными богатствами, честный альпинист отдал их полиции. Затем драгоценности были переданы на хранение в администрацию города Шамони на востоке Франции, где местные власти пытались разгадать загадку их происхождения. А подсказка скрывалась в штампе «Сделано в Индии». По какому-то мистическому стечению обстоятельств в районе ледников Монблана произошли 2 крупные авиакатастрофы индийских самолетов. В результате крушения Боинга 707 на склоне горы образовалась воронка, в которой до сих пор находятся обломки самолета и другие вещи, принадлежавшие пассажирам. Крушение самолета. Непостоянство и изменчивость ледников подтверждает следующая история, случившаяся 60 лет назад. В 1952 году в 80 километрах от города Анкоридж в Аляске разбился самолет ВВС США с 52 пассажирами на борту. Он врезался в склон горы Ганнет, после чего развалился на части. Поисковая команда вскоре обнаружила обломки самолета на вершине ледника Колонии, но через несколько дней обломки вместе с телами оказались погребенными под толстым слоем снега, где вмерзли в ледник. Из-за ухудшающихся погодных условий поисковую операцию пришлось приостановить. И только в июне 2012 года во время тренировочной миссии вертолет армии Национальной гвардии США заметил торчащие из расщелины ледника обломки самолета. Поиски были возобновлены. Исследователи нашли некоторые части самолета и фрагменты тел. Шерстянистый мамонт. В 2010 году в Сибири, пожалуй, в самом неизведанном регионе России, была найдена самка шерстянистого мамонта, весившая 1 тонну и получившая имя Юка. Пролежав в вечной сибирской мерзлоте 39 тысяч лет, тело мамонта настолько хорошо сохранилось, что были видны даже шерсть и мышечная ткань.
А ученым впервые за историю антропологии удалось взять образцы крови у доисторического животного. Исследователи выдвинули предположение, что скорее всего мамонт застрял в болоте и там же погиб, так как нижняя часть его тела осталась нетронутой благодаря окружающему льду. Несмотря на то, что некоторые части тела мамонта полностью исчезли, такая находка представляет собой небывалую научную ценность. Мумия Эци. В сентябре 1991 года двое немецких туристов наткнулись на необычную находку – хорошо сохранившиеся останки человеческого тела, которые были вморожены в лед. Тогда туристы приняли древний труп за останки недавно погибшего в горах альпиниста. Однако после радиоуглеродного метода исследования ученые установили, что мумифицированному человеку было ни много ни мало 5000 лет. Открытие стало уникальным в своем роде, ведь никогда раньше ученые не восстанавливали совершенно нетронутый временем труп эпохи халколита. Исследователи назвали ледяного человека Эци, или Этци, или Отци, так как последним пристанищем мумии стала долина Эцталь. В течение многих лет ученые по кусочкам восстанавливали сведения об образе жизни, языке и причине смерти загадочного древнего человека. В желудке Эци остались непереваренные остатки его последней трапезы, указывающие на то, что умер он довольно внезапно. Вечный лес. Ледник Манденхолл на Аляске в течение сотен лет хранил свой собственный секрет. Из-под него начали высвобождаться ветви, корни, стволы древних деревьев возрастом примерно 1200-2000 лет. Профессор геологии Кэти Коннор рассказывает, исследования этих деревьев воистину захватывают дух, ведь мы можем определять их возраст. В основном люди находили лишь небольшие образцы древнейших деревьев по частям. В этом случае нам открывается одновременно целый лес. Люди столкнулись с суровой, но захватывающей действительностью. Начиная с 2005 года ледник отступил в среднем на 50 метров, тем самым давая возможность оказаться на поверхности целому национальному парку древних деревьев в ближайшем будущем. Останки солдат Первой мировой войны. Во время таяния ледников около маленькой итальянской горной деревни Пео люди продолжают находить останки солдат, а также другие артефакты, сохранившиеся со времен Первой мировой войны. В битве, известной как Белая война, солдаты Австро-Венгерской империи сражались с итальянскими войсками за господство над горной местностью. По оценкам историков, во время битвы на поле боя полегли сотни тысяч солдат, множество из которых не выдержали экстремальных погодных условий. Температура тогда упала ниже отметки 22 градусов, а снежные лавины, которые крестили белой смертью, поглощали целые роты. Многие солдаты, сражавшиеся в том месте, пропали без вести, и теперь, почти столетия спустя, 80 мумифицированных тел, погребенных под тающим ледником, оказались на поверхности. В 2004 году горный гид стал свидетелем ужасного зрелища. Трупы 3 солдат австро-венгерской армии, убитых в 1918 году, торчали из стены льда вверх ногами. Замерзшие останки были найдены недалеко от Сан-Монтео, на высоте 3000 метров над уровнем моря. А в 2013 году тела еще 2 солдат были обнаружены в погребальной яме тающего ледника Презена. Так как тела долгое время лежали под толщей льда, на них довольно хорошо сохранились волосы и даже кожные ткани. Детеныш носорога. Ученые Якутии обнаружили останки детеныша шерстистого носорога, жившего в конце последнего ледникового периода. По словам сотрудников Академии наук Республика Саха, это единственный подобный экземпляр в мире. Нашли тушу охотники в Абыйском районе республики, за полярным кругом, еще в сентябре 2014 года. Однако в Якутск носорога доставили только в феврале. Детеныша назвали Сашей, в честь нашедшего тушу охотника. Туша животного наполовину обглодана, однако сохранился череп, мягкие ткани, зубы. Гигантский вирус. Под вечными льдами на северо-востоке Сибири нашли гигантский вирус возрастом 30 тысяч лет. Подобных вирусов-гигантов, которые видно в обычный оптический микроскоп, на сегодняшний день единицы. Так называемые гигантские вирусы – это ранее неизвестная форма жизни. Тот самый сибирский Молливирус сибирикум стал уже 4-м гигантским вирусом, который ученые нашли на нашей планете. В разных ее уголках эти находки делают с 1992 года. Один из этих вирусов даже назвали вирусом Пандоры. Всегда считалось, что вирусы это не живые организмы, потому что они не умеют вырабатывать энергию, синтезировать белок и самостоятельно размножаться.
Но когда наши нашли гигантские вирусы, оказалось, что все сложнее. По размерам они превышают некоторые из живых клеток. Изучение гигантских вирусов грозит перевернуть представление биологов о том, откуда вообще взялись вирусы. Возможно, когда-то это были нормальные клетки, которые мутировали, упростились и стали паразитировать. Ну что ж, друг, если тебе понравилось видео, то почему бы не подписаться на канал и увидеть еще таких? Не забудь поделиться и поставить лайк. До нового топа. Пока.